Настоящий изумруд, правда, с усами, пытаются пристроить жители болгарской Варны. Кот зеленого цвета разгуливает по улицам города и привлекает даже больше внимания туристов, чем основные достопримечательности. В чем причина такого броского окраса, сказать пока не представляется возможным, так как кот уже стал городской легендой, существует несколько достаточно прозаичных версии, либо его покрасили хулиганы, либо он спит в помещении, где хранят синтетические краски. Звезда интернета в активных поисках хозяина. Ну а как по мне, дорогие друзья, это все монтаж и чудеса современного телевидения.